Мового вам ранку, друзі. В ефірі програма ранок надії. Сьогодні вітають в цій студії вас. Ведучі. ми – Нелі та Роман в історичному календарі я розповім вам про визначні події в історії людства, які відбулися саме 10 січня. А з гостем студії ми сьогодні будемо говорити про плітки та пересуди. Залишайтеся з нами, не перемикайте. А зараз історичний календар від Нелі. Що ж, друзі, 10 січня 1702 року російський імператор Петро І видав скромний наказ. Він забороняв підписуватись зменшувальним ім'ям, падати на коліна перед царем та знімати шапку перед палацом взимку. Яка різниця між Богом та царем, якщо почесті їм віддаються рівно? Найбільша почесть – це більша старанність у праці та вірність мені та країні. Петро І мав рацію щодо справжньої слави та честі. Варто подумати, з якими словами та почуттями ми звертаємося до Бога, а з якими до правителів світу цього. Чи навіть погляньмо на наше ставлення до батьків і друзів? Тож нехай наші пріоритети життя будуть розставлені вірно у будь-якій життєвій ситуації. Також цього дня, але вже 1920 року, сталася вирішальна подія для всього світу. На першому засіданні Ліги націй було ратифіковано Версальський мирний договір. Саме він став завершенням першої світової війни. Договір був направлений не тільки проти переможених країн, але й проти радянського союзу, бо незмінно викривав його імперіалістичний грабіжницький характер. Так і в житті іноді під маской добрих намірів криються егоїстичні особисті наміри, направленные проти самої ж людини. Також десятого січня, але вже 1984 року, сполучені Штати Америки та Ватикан нарешті встановили повні дипломатичні стосунки. Через 117 років непорозумінь країни дійшли згоди, не зважаючи на розбіжності в релігійних поглядах та установах. Ватикан найменша країна світу, а США велетень світової економіки. Вони довго йшли до примирення, щоб знайти зручний компроміс. Трапляється, що найнепомітніше у житті має досить великий вплив і минає не один рік, щоб досягти згоди між цією зачіпкою і самим собою. Тож бажаю вам у цей день приймати виважені рішення, бути впевненими у своїх діях та провести його з надією. Романе, передаю тобі слово. Дякую тобі, Нелі, за цікавий огляд подій минулого. А перед тим, як ми зустрінемося з гостем, я хочу, щоб ми разом подивилися нашу щоденну рубрику Шклянка води. Давайте подивимося, що цікавого приготували на цей раз її ведучі. Шклянка води. Доброго ранку, шановні глядачі. В ефірі рубрика Шклянка води і ми її ведучі Лілія і Дмитро. Доброго ранку. Сьогодні ми будемо говорити про печію. Чому вона виникає, як її уникнути і як її правильно лікувати? Я впевнена, що ця тема цікавить наших телеглядачів, тому що печія – настільки розповсюджена проблема, що, мабуть, кожен другий знає про це свого особистого досвіду. Отож, давай по порядку: перш за все, чому виникає печія? Один із найрозповсюдженіших механізмів виникнення печії – це потрапляння шлункового соку до стравоходу, і тому людина починає відчувати дискомфорт у вигляді печії. А чому той сік попадає у стравохід? Між стравоходом та шлунком є так звані дверці, кардіальний сфінктер, який відокремлює вміст шлунку від стравоходу. На малюнках ми бачимо шлунок як нерухомий орган нашого тіла, але насправді це не так взагалі-то це м'язовий мішок середини покритий слизовою оболонкою, який постійно стискається та розширюється. Якщо людина переїла, то не дивно, що щось роз разом із шлунковим соком може виплескатись назовні у стравохід, а слезова оболонка стравоходу не пристосована до дії шлункового соку, тому й пече. Невже так просто шлунковий сік потрапляє у стравохід? Не так просто все починається з порушень правил харчування. Почія найчастіше буває, як свідчить спостереження після вживання шоколаду, кави та міцного чаю. Також печию можуть провокувати жирні страви, кислі та дуже гарячі напої і алкоголь. Якщо людина палить, переїдає або лягає спати з повним шлунком, їсть менше ніж за 2-3 години до сну, має зайву вагу, то вона теж більше ризикує дізнатися на власному досвіді, що ж таке почія. Навіть одяг тісний, що стягує живіт та звичка спати у позі рогалика, коли шлунок і стравохід знаходяться. На одній лінії можуть викликати печію. На жаль, ми частіше біжимо за ліками у аптеку, ніж слідкуємо за тим, щоб ослабити пояс чи кинути палити. Ось рекомендації фахівців: щоб уникнути чи позбавитись печії, треба переглянути перш за все свій спосіб життя, не вживати те, про що ми тільки що говорили, не з'їдати страви великими порціями, тобто не переїдати. Нормалізувати вагу тіла, кинути палити, повністю відмовитись від алкоголю та гострих спецій, носити просторий одяг, спати у ліжку з піднятим узголів'ям ось і все. А якщо все це не допомогло, тоді звертайтеся до лікаря. Що ж, ми бажаємо вам, шановні глядачі, міцного здоров'я і гарного самопочуття. До зустрічі в ефірі. До побачення. Людські взаємовідносини нагадують сходи, підіймаючись, якими ми стаємо ближче один до одного, або ж розходимося в різні боки. Сварки, плітки, пересуди, докір утворюють між нами прірву. Як цього уникнути? Що про це говорить Біблія? Як побудувати доброзичливі взаємовідносини? Що для цього потрібно робити, і чого слід уникати? Відповіді на ці питання ми знайдемо сьогодні у Божому слові разом з гостем нашої студії Лідією Дмитрівною Нейкорс. Доброго ранку, Лідія Дмитрівна. Доброго ранку, раді з вами зустрітися сьогодні. Я так. Надіємося, що наша розмова буде плідна. Отож, по темі, перше питання, яке хочу вам поставити: що таке плітки? І знаєте, сегодня вони розповсюджуються дуже швидко завдяки технологіям, які існують. Але що таке плітки? Сплітня – це використання речі, неправильне використання речі. Або якщо взяти Біблію, то це просто лжосвідетельство. Це нарушення дев'ятої заповіді. Тобто плітки стосуються mm -hmm. перш за все мови, так? Да. А, ну і вони стосуються відносин або подій. Бо в плітках зазвичай описують певні да. події. Так? Чи, да, это а, перенос этих так. наблюдений своих в неправильной форме. Так, ну, через свое яйцо яблони, так, возможно. Да. Да. Угу. Дякую вам. А почему тогда они так швидко распространяются? То есть одна людина сказала «инший», так, брехню, та інші почему так швидко? они ну, потому, потому что люди, люди разговаривают, они же общаются речью, и есть просто такие особенности человеческого ума, желание говорить. И просто неумение следить за тем, что ты говоришь. Ну, это характерно для многих людей. Mm -hmm. Не контролировать свою речь и особенно не обращать внимания на последствия. Соответственно, как, как говорят так, язык как помело. Mm -hmm. То есть, что помело, то и помело. Вот он и намел. Вот это и есть сплетня. Вот то она то, и получилась. То есть, людина, которая она может не осознавать, что это погано. Ну ещё многие неправда. люди в этом мире они не понимают, что если они что-то передали не совсем точно, как они говорят, угу. что это такая большая беда. Но я хочу сказать, что сплетни, она действует не только на нервы человеку, о котором говорят, он угу. возмущается иногда, переживает, а некоторые сплетни настроены так серьезно и отрицательно, что человек впадает в депрессию, не может как-то перебороть это, обижается, обида, это адреналин, это в действие на психику человека. А некоторые сплетни доводят человека до самоубийства, поэтому последствия очень серьезные для того, о ком говорят. Но я хочу сказать, что слово Божье предупреждает нас, что тот, кто говорит он теряет не меньше, чем тот, о ком говорят. Угу. Тот, тот человек сплетник, так называемый, он теряет тоже многое. Потому что он даже не следит теперь ни за своей речью, он теряет бдительность, он теряет э, любовь или отношение осторожности к нервам и совести другого человека. И это тоже влияет очень плохо на окружающих людей. Или человек сплетник... В Своєї сім'ї це любить передавати сплітні. Він обучає целе покоління своїх дітей. Дякую вам mm -hmm. за відповіді. Ми ще продовжимо цю тему, але тут у нас є невеличкий сюжет інтерв'ю. Ми запитали пересічних громадян міста, поставили їм таке питання, чому плітки так швидко передаються і розповсюджуються. Давайте подивимося, які були відповіді. Чому плітки так швидко передаються і розповсюджуються? Певне, наші люди мало виховані і не поважають один одного. Тоді я так вважаю. І за характеру кожної людини це залежить від це. І тому люди люблять пліткувати. Це їхня така суть. Тому так? Тому що плітки це такий дуже емоційний якийсь аспект нашого життя, і він зачіпає. Це, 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 це стає цікавим. Я думаю, що це психологічно пояснюється. Є категорія людей, які люблять пробачте, брехні. Друге, зависливі і жадні. Оцю категорію я можу сказати, я ненавижу, цю категорію людей. потому что есть наверняка любители этой гадости, которую разносят. Вы знаете, не трогай сплетню, она забудется. Вот это мой совет. А потому что люди хотят их распространять и живут этим. Ну, по моему разумению, человеку всегда интересно сенсации. И я бы сказал бы так, ну какой-то постоянный интерес какой-то сенсации. Потому что плитки так быстро передаются, распавсюживаются. Я думаю, Що це роблять люди недобрі, нерозумні. А таких не на а таких на наше нещастя багато людей, багато таких людей. Людей щирих, добрих, розумних менше. Вот одним словом, богатым людям подобается определенная информация. Еще вы можете прокомментировать и сказать пару слов, возможно. Я интервью. могу просто сказать, почему это нравится. Потому что когда человек, вот как мужчина правильно заметил, любовь к сенсациям, вот сейчас услышал это, и не думая о том, правда это или неправда, ему хочется передать другому, он ищет только уши. Вот он нашел уши и рассказывает. И во время этого рассказа он испытывает такой подъем. У него выделяются эндорфины, гормоны радости, гормоны удовольствия. А это же тоже зависимость гормональная. И вот он одному передал, еще хочется это испытать, пошел другому передал. И таких людей, зависимых, испытывающих удовольствие от того, что они рассказывают сенсацию, это много таких людей. Поэтому это с удовольствием делается, с удовольствием. Потому что это зависимость уже. А теперь обратный путь. Вы представляете, если человек зависимый как наркоман. Ему надо идти обратно. Почему так много людей, которые не могут избавиться от зависимости? Потому что это очень трудный путь. Хотя можно. Если человек осознает, что это зависимость, что это надо остановиться, подумать и что-то сделать, тогда многие останавливаются. Но это надо уже вот по... особенно делать. ее поганой звучки? И вот людина хочет позбутися, чтобы не плитковать, чи э, сама не хочет, чтобы ей рассказали, что ей делать? Я могу только сказать, что Библия является источником знаний даже в этом вопросе. Оказывается, о сплетнях Библия говорит от первой до последней страницы. Неточные сведения. Первая же пара только согрешили, только грех вошел их семью, они начали неточные сведения передавать. Это уже были сплетни. Уже в присутствии друг друга они уже говорили не точно. Но если мы берем Новый Завет, то апостол Иаков очень хорошо говорил, и знаем третью главу Иакова, как он говорил о том, что надо держать язык за зубами, что это неудержимое зло, потому что речью, используя речь, язык, мы можем очень много сделать греха, очень много нехорошего. Это огонь, который распространяется кругом. Это как раз сплетни и есть. Но я хотела бы обратить внимание на то, как относился к сплетникам и к людям, к людям, которые вот не такую точную информацию передавали, Давид. Он интересный человек, и он вот сотый псалом хорошо запомнить. Псалом сотый. Давай и вот прочитает. Да, очень чекаво. интересно он говорил об этом с третьего стиха. Во-первых, он говорил о том, что нечестивое что-то у него нечистое есть перед глазами. Он говорил: не положу перед очами моими вещи непотребной. Но дальше очень интересно, говорит, дело преступное я ненавижу. То есть вот это первое, что у него отталкивающее отношение к тому, что имеет отношение к греху. У него внутреннее неприятие греха, это первое. Значит, это общее наше духовное состояние. Но дальше, говорит, не прилепится оно ко мне. То есть, если даже это будет сплетня, она не прилетится ко мне. Я не захочу ее принимать, радоваться этому, еще и желать кому-то передать. А что он будет делать? Вот этот вопрос самый главный. Он говорит, тайна клевещущего на ближнего своего изгоню. Вот это интересный способ, как прекратить сплетню. То есть, если ты не хочешь быть участвующим в этом паршивом деле, нехорошем, значит, тебе кто-то что-то передает, сплетню, что надо сделать? Удали этого человека, что он даже до конца не договорил, что он там начал. Если ты знаешь, что это сплетня, не слушай. Вот это вот единственный способ. То есть не подставляй свои уши. У него язык, а у тебя уши. И теперь, может быть, ты найдешь уши. Так вот, Давид как раз и предупреждает, что не надо искать уши. Я его изгоню и слушать до конца не буду. Гордого очами и надменного сердцем не потерплю. Видите, вот это отношение к греху. В общем, мы можем обрисовать, человек так, ненавидит грех. То есть то, что идет против закона Божия, мне неприемлемо. А сплетня – это девятая заповедь. Це один з гріхов, так ми з про це ще поговоримо. Хочу звернутися до телеглядачів, сказати, що сьогодні ми говоримо про плітки та пересуди. Якщо у вас є якісь питання, хочете поставити їх, надіслати до нас сюди в студію, можете скористатися електронною адресою. А також користуйтесь номерами гарячої лінії, спілкуйтеся з нами. Ми охоче будемо відповідати на ваші питання. Що ж, хочу запитати вас ще. Хто займається пліткарством, можливо, тут є якісь особливі риси характеру. знаєте, кому це притом притаманне робити це? Чи може там певно жінкам більше, так по характеру? Притаманне. Чи по темпераменту можливо? Хто займається? Бо ми знаємо більш, в більшості випадків це жінки переносять плітки. Так і та моє сюснення. Больше, более восприимчивы к зависимости эмоциональной женщины, потому что у них женщины обладают очень большим ресурсом эмоций. И поэтому они испытывают вот это удовольствие больше, чем мужчины. Любое удовольствие у них переживание больше, глубже. И тот же самый эндорфин выделяется, если она что-то рассказала. У нее как бы освобождение от того, что она знает. Одна девушка, которая была моей подружкой, узнала какую-то там такую тайну какую-то, ну вот ее распирала, и ей надо было кому-то что-то рассказать. Она нашла другую подружку, она была более серьезная, такая вдумчивая. и она говорит: э, "Ой, раска та, э, значит, пришла к ней, которая узнала сплетню, и значит хотела рассказать, и говорит: "Но ты никому не расскажешь, ты, ты умеешь хранить тайну?". А так, я-то умею хранить тайну, а ты. Угу. То есть вот этот вопрос. Ты умеешь хранить тайну, мы будем дружить в том случае, если ты умеешь хранить тайну. Так вот, обратный процесс в этом рассказе такой. Если человек у вас выспрашивает что-то, зная, что вы что-то знаете, и вам, может быть, и хочется сказать, но вы можете задать вопрос, сказать, я, значит, вот там что-то там, она уже знает, что вы знаете. Uh -huh. Да поэтому второй говорит, ну расскажи мне, ну расскажи мне. Говорю, Хорошо, ты умеешь хранить тайну? Да, я умею хранить там. Я тоже. И получается, стоп. Так, да. дали в Дальше оно не пойдет. Так вот, люди, которые слушают, они должны поступать подобно Давиду. Может быть, не изгоню уже совсем, это будет, может быть, не так уже так красиво. Он царь был, он мог выгнать, а мы это не можем так это сделать. Но, по крайней мере, прекратить распространение сплетни, да еще сказать человеку об этом, что ты не уверен в этой информации, пожалуйста. Но вот вопрос о том, какие люди склонны к тому, чтобы сплетничать. Я скажу вам, я не могу сказать что это определенный класс людей, потому что любая женщина, обладающая массой эмоций, может стать источником информации. Но можно сказать другое. Что у них есть отрицательное? Какими чертами они обладают отрицательными? Или что у них отсутствует uh -huh. из того, что может прекратить сплетню? Вот это э, очень интересно. Во-первых, чего у них нет? Э, на, на, на такого нормального, чуткого отношения к людям. Uh -huh. Сочувствия, любви этого точно нет. Что еще может быть мстительные люди, которые переносят и вот я теперь расскажу то, что я узнала. Точно, стосуется на только женок. Да, В... мужчины тоже. Так, мы, мы и за сплетни тут можно. Да, Фактично, сплетня, цей цей характер, быть... характер про вы сказали, да. и, они и самое главное, быть... какая черта характера, неумение держать язык за зубами. Если ты даже узнал что-то то сохрани его в себе. Вот неумение вот как эта женщина правильно говорила, меня распирает. Вот если распирает все, то есть. А вот распирает что? Это же не то, что она действительно не может держать в себе, просто она не умеет держать язык. Ей хочется рассказать, и она пойдет. А да, есть такие мужчины. Проживания. тоже есть такие, так? что они переносят. Но мужчины менее эмоциональны, и поэтому они склонны, вот этот всплеск эмоций, что они что-то узнали, э, удерживать в себе. И для них вот это время очень короткое, несколько минут, и мужчина угас, ему уже неинтересно, он уже занялся чем-то другим. А женщина имеет склонность к тому, чтобы решать проблемы с кем-то, и поэтому она ищет. Даже если у нее личная проблема, она ищет с кем-то поделиться. А если она еще чужую проблему приняла, так ей тем более хочется поделиться. Это характерно для женщин, и я соглашусь с вами, что действительно сплетница – это женского рода, и она более распространена, чем сплетник, как мужского рода. Но что интересно, когда человек сплетничает, занимается этим профессионально. В общем, он этим занимается, он передает сплетни туда-сюда. Если бы люди читали Библию, если бы исследовали Священное Писание, они бы обязательно увидели для себя определение людям, которые переносят сплетни. я бы хотела прочитать в книге так, «Притчи Я как 19 раз главу. вас попросить, еще вы еще нам что-то прочитали да. из Библии, потому что, например, Давида – это интересная, да. интересная порада него, мы Взяли на да, а Бог в нескольких литками. местах Священного Писания говорит о лжесвидетелях, то есть людей, людям, которые не умеют держать язык за зубами, за зубами и информацию искажают. Что будет? Притча, 19 глава, 5 стих. Написано, лжесвидетель не останется ненаказанным, и кто говорит ложь, не спасется. То есть серьезные очень э, ну, последствия красотские. будут у тех, кто это делает. Поэтому очень серьезно нужно обратить на это внимание. Если я хочу передать информацию, ведь сплетни это не обязательно полная клевета, это неправда, а это может быть добавленная да, какая-то да, правда наполовину. Угу. То есть я сегодня рассказываю так. Завтра тот уже добавил другое, и это очень ком большой. Так, Получается, так, так. начиналось оно с одной информации, а окончилось с такой информацией, которую первый источник не может узнать. Я думаю, каждый из нас знаком да. с таким выпадком, когда мы час в час встречаемся с такой информацией. Да, вот что интересно, почему мы, люди, э, верим плиткам, и э, ну, где они такие правдивые нам сдаются, что мы хоть их спринимаем, и что нам кажется, что это действительно так. Хотя мы никогда не исследуем, чи це, які там корені були, я, я, так, які, там, це... який початок був, так, той чи інший подій. Ну, хто ну, ж же це буде перевіряти? Так. Пойди, чому, чому, на чому нам да, так легко сприймати нет. це? Так дело в том, что вот из-за того и есть, что люди, кто это слушает и кто не может выдержать не рассказать, тот, кто виновен в этом же грехе, он не умеет держать язык за зубами, он испытывает радость, когда другому что-то плохо стало, это зависть такая, или ревность, или еще мстительность. То есть у людей, вот это, у каждого человека, куда попадает сплетня, есть какие-то отклонения от нормальной духовной жизни. И только те передают. И есть же люди, на которых захлохнет сплетня, и да, они дальше не... Только пойдут, есть Репильные такие цитаты. люди, да. Вот как, например, тот же самый Давид был. Но главное нам помнить, что бы ни было, что каждый человек, кто не точно передает информацию, будет наказан. Об этом говорит Писание. Вот это нужно следить за своим языком. Потому Новый Завет, когда мы читаем, например, эту, эту же книгу Иакова, Бог предупреждает, следите за языком своим, какая речь, что вы передаете. И, конечно же, уши свои надо беречь тоже. Если он к нам приходит с передачей такой информации, мы должны сделать то, что делал Давид, не слушать. И э, в первую, мне папа всегда говорил, когда я была маленькая, и тоже тоже интересно было рассказать что-то о другом, там папе, а папа всегда учил так: ты знаешь вот это об этом человеке, чтобы я здесь больше не слышал, иди и расскажи этому человеку то, что ты хочешь сказать о нем. Иди ему, расскажи. Вот это интересный вывод такой, на всю жизнь мне был, как урок. Если я знаю что-то о человеке и знаю, что это принесет нехорошую что-то ему, какую-то информацию или о нем, или действие какое-то нехорошее, если я передаю другому, я делаю неправильно. Если я говорю с этим человеком, чтобы исправить ситуацию, не перенести ему сплетни, можно к этому человеку прийти и сказать, ты знаешь, что на тебя сказали? И вот этот и этот да, сказал. Мы на самом початку завершиваем. Причем це это правда. Но мы что Рукатись? делаем? Мы, мы же э, сталкиваем двух людей. Этот сказал на тебя это. Это тоже получается недержание речи. Это тоже грех, это тоже неправильно, это заболевание тоже мы натравливаем один, одного человека на другого. Это тоже неправильно, надо следить за речью. Но если мы уже знаем, что не точная информация и нам передают, я теперь так научилась это сделать. Ты об этом человеке знаешь? Иди ему скажи. Тоже, Лидия адмитивна. На завершение давай сделаем сработаем такие выводы: какие же последовательные шаги мы маемы делать, чтобы не распространять плитки, пылеки? Да не и никого. Ну, тому человеку, который услышал сплетню, я могу только сказать одно. Хорошо подумать, э, и как мы можем оценить, сплетня это или нет, и прекратить mm -hmm. на себе это, чтобы не переносить другому. И если о нас говорят сплетни, то лучше всего не обращать на это внимания. И если мы знаем, кто это говорит, лучше пойти к этому человеку и как-то выяснить эти отношения, чтобы был личный диалог, разговор. Mm -hmm. Если это э, у меня беда какая-то, у каждого телезрителя может быть такая беда, вот любовь что-то сказать распирает внутри, mm -hmm. то тогда лучше подумать о себе и подумать о том, что Библия говорит об этих людях. С, с одной стороны, это грех. Вот это надо себе учесть, что это грех передачи неточной информации. А со второй стороны Библия предупреждает. Такой человек пожнет очень нехорошие плоды в своей жизни. Ну, чтобы этого избегать, лучше избегать сплетни. А не это передавать. в, наших силах, в принципе. Да. Это, да, это да, мы можем. Вовремя закрыть рот. Щиро, щиро вдячны вам. Это было Дякую. гарно, интересно почути. Будем это использовать в своем жизни. Щоб мати добрі взаємовідносини з ближнім, Господь закликає нас любити один одного і не займатися пліткарством та пересудами. Вчіться бути стриманими, краще промовчати, ніж сказати неправду. Майте мир з ближнім і будьте щасливими. Лідія Дмирівна до нас звертаються телеглядачі з проханням помилитися за них. Я просила би зараз, щоб ви помолилися за тих людей, які мають потребу в тому, щоб змінитися, бажання змінитися, щоб Господь дав їм сили до цього. Будь ласка. Милосердный и добрый наш Отец Небесный, мы обращаемся к Тебе в это утро. Благодарим Тебя, что Ты открываешь Слово Твое с самого утра, взываешь к нашему сердцу и разуму. Господи, мы сегодня размышляли над такой важной темой о сплетнях, об осуждениях. Господи, если есть у нас люди в этом мире, которые страдают от этого, дай им утешение. Пошли им Слово Твое, которое будет защитой для них. А также те люди, которые хотят остановиться в этом грехе и никогда не повторять его, дай им силу это сделать, потому что только Твоя сила может помочь человеку измениться. Услышь молитву нашу, мы просим о всех наших телезрителях, о каждом, кто имеет нужду в этом. Во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 На сегодня мы прощаемся и с вами, шановни глядачи. Бажаем вам гарного дня. Проживите этот день с надеей на Господа. Нехай счастить. Бережите себе и тех, кто поруч с вами. До завтра.